Еще раз с Днем Рыбака. Мы с вами пришли к парусику «Надежда». Его мачты 50 метров. Представляете? Это что-то. Красава, конечно, красава. Приходил раньше сюда парусник «Крузенштерн». Сейчас пришел парусник «Надежда». И мы имеем счастливую возможность вместе с вами зайти. Зайти вместе с вами на парусник «Надежда». Здесь мы с вами будем входить, а вот там после осмотра, прогулки, экскурсии по «Надежде», по паруснику, мы будем выходить. Что я вам хочу сказать? Сразу что-то наполняет тебя. Морской волк. Вода, паруса, шторма, скорость. Все это видел парусник «Надежда». Ух, сколько много! Ух, сколько много! И все они поднимают свой парус. Красотень-то какая! Посмотреть бы под парусами его в работе. Да, все знают. Когда ставишь паруса, курсант объяснил, держаться вот за эти веревочки нельзя. Веревка может сыграть, и ты улетишь. Только вот за эти металлические троса. Вот эти вот металлические. Вот. Спасибо большое за экскурсию. Вот такие металлические троса. Можно я в туалет схожу и приду? А? Теперь в туалет схожу и приду.